основе мыльного ореха. Но эту пенку можно не смывать. Вот так как мы с вами сейчас, вот, допустим, нет воды, к примеру, если, да, вот вы вышли на улицу с ребенком, к примеру, вы погуляете, вы где-то в офисе, нет воды, да, и тогда можно эту пенку вот так нанести на ручки, вы сейчас все нанесете эту пенку вот таким образом. И попробуйте. тоже вот. Сейчас я прошу, попрошу передать вот эту пенку, и вы так можете нанести себе на ручки. Вот только вот здесь вот. Потому что передайте, у меня передайте, передайте, Так, передайте, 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 в Кого вот в машине, там где нет воды, кого-то в офисе. Ну вот представьте, как вам нравится запах. Как вам Запах Запах, великолепный и ручный. <свят> это ну, средство называется, хорошо, хорошо. тихонечко, это средство называется банью виси. Банью, это по-турецки баня. баня, средство для банки и туалета. Но мы, чтобы так долго не выговаривать средство для чистки, ванны, туалета, долго говорить, мы говорим банью. Я сейчас уже приклеилась к нему еще и э -э -э, любимчик банью. Любимчик банью, да. Так вот, вот это средство, вот, о котором уже девочки начали говорить, начали говорить, оно убивает 14 видов грибков бактерий. Понимаете, 14. Ну это просто свойство мыльного ореха. Что здесь есть? Здесь есть мыльный орех, добавлены еще травяные кислоты. Тихонечко. Тихонечко. Ну я понимаю, все много эмоций, всем хочется поделиться. Да? Вот. И травяные кислоты, опять-таки, органические, ну как лимонная кислота, как яблочная, то есть из травы добавлена кислота. И вот это средство великолепно убирает ржавчину. Великолепно. Если где-то на унитазе, если где-то в ванной комнате есть ржавчина, это средство ее убьет. У нас девочки брали кто-то нашел на даче, валялись столетние и обрабатывали вот, то есть ржавчина ушла. Вот убирает ржавчину, убирает известковый налет, который на душевых кабинках, в ванной, на кранах. Ну, вот это все прекрасно, великолепно убирает. И еще дезинфицирует. Вот смотрите, у нас есть каталог, и в каталоге есть перечень грибковых бактерий, которые он убивает. И тут стафилокок, э, сальмонелла, кишечная палочка и вся-вся-вся вот такая вот приятная компания, которая живет в нашей ванной комнате. Представляете? И были проведены, это не просто слова, были проведены клинические испытания. И то, что уже Юля начала говорить, получено заключение Министерства здравоохранения Турции. Вы слышите? Министерство здравоохранения на средства для мытья унитазов. То есть, что оно действительно убивает эти 14 видов грибков и бактерий, даже в разбавленном виде один к трех. Вот. Поэтому ванна, комната – это самое такое грязное место в нашей квартире, да? куда мы приходим. Вот мы летом по улице идем, ты же не знаешь, пыль, грязь, да, открытая, открытая обувь. И это все мы приносим в квартиру и в ванную комнату. И когда вы идете в бассейн куда-то, да, что вы все, что все боятся? Бассейн, грибов. Так вот это средство убивает вот такие все известные виды грибов и бактерий. Если вы будете ну, ну, пользоваться этим средством, то есть ваша банная комната будет идеально чистая. И вот так, так как это средство натуральное, и получен вот такой вот интересный документ Министерства здравоохранения Турции. То есть, по сути, это препарат медицинский, вы согласны, если Министерство здравоохранения. Почему я так долго об этом говорю? Потому что были проведены клинические испытания. То, если вы возьмете колпачок вот такого средства и ну, разбавите в литре теплой воды то можно делать баночки для ног. Вы где-то такое встречали, в взяли и сделали баночку для ног. Кто, кто пробовал? Кто путенком? Кто-то может такое сделать? Представьте, а здесь компания рекомендует это делать. У кого грибок на ногтях, просто концентратор наносите и это все начинает срастать, и розовый красивенький ногтик будет у вас. Вот, да. Я хочу спросить, я читала там, кроме того, что вы перечислили, пневмония, и что мне больше всего заинтересовало. А прочитайте, у кого есть очки. Я читала, я вам прекрасно <как> говорю, я прочитала, и меня заинтересовало, что там золотистый стафилококку. Да. у меня внучка болела. Мы с трудом избавились от него. Просто меня интересует, каким образом вот убивает вот это вот микробы. Оно Тем, что она будет плавно ванной или На поверхности. Оно убивает этот грибок на поверхности. Не внутрь. Мы это внутрь не пьем. Нет, я не говорю за внутрь. Я просто меня интересует вопрос. Тем, когда ванну обработал, именно надо там находиться? Вот ребенку, если, не дай бог, у кого-то такая проблема. Нет, можно. Для протекции реабилитироваться, камерой теста, философом, сармонеллой, э, если оно находится у вас, нету мы там в пространстве, это значит у вас будет чистота, это дает вам чистоту. Чистота только в планах получается. Ну где обработали эти да, да, чистоты? Да, да, внешние среда, хоть в детстве внешние да. Внешний, да, да, да. Наружная? Наружная, Наружная. Так, вот, я, да. цвета. Я вот это самое, приболела и у меня насморк. Я взяла это самое чуть-чуть, ну наполовину где-то, ну я там не смотрела, что больше, что это самое. Я просто намочила и вставила в нос. У меня на следующий, а то бежала с носа. Ну, вот мы дышим, куда инфекция попадает в первую очередь? В нос, на да? салфетку, да? И я вот грудочкой в одну ставила, в вторую, сверху этим кремом намазала. <с»> я утром встала, это самое, начала дышать. А то заложен нос был ужасно и бежала. Вот так вот, смотрите, нельзя, друзья, конечно, мы не призываем вас это делать. Послушайте меня сейчас, пожалуйста, услышите меня. Пожалуйста услышьте меня, девочки. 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 Ну, ты девочки. весело, молодцы. Смотри, я не призываю вас это делать, то, что мы сейчас делимся результатами, чтобы вы могли, чтобы вы понимали, это средство для мытья унитазов. Но то, что люди так делают, это их личный опыт. И мы делимся, потому что есть результаты. Но это не значит, что вы должны так делать. Понимаете, многие люди говорят, ну, я не хочу, ну не надо. Не надо это делать. Просто есть такие... У нас есть врач-гинеколог, который наш устер из ужгорода Врач. Она практикующий, оперирующий врач. И она сначала на себе, потом на своей семье. Потому что очень много результатов. И мы сегодня по этих ну, результатах поговорим. Она говорит, если вы сделали постел если у вас выявилось, что из этого каталога что-то обнаружено, да, то тогда вы можете смело применять. Поэтому женщины делали, ставили тампоны от молочницы. Большое количество результатов. И геморрой лечили, противовоспалительное. Ну я думаю, что лучше расскажут люди. Уже начали? Я? Нет, ну кто лучше не говорит? Есть у нас еще люди, которые поняли. Это не весь список, товарищи. Света, я хочу, чтобы ты поделилась, у тебя есть очень шикарный результат по этому средству. Пожалуйста. Ну, не только по этому. Да, пока. В смысле, что в комплексе в применялось. Ну, опять же, посылка, что, первая, ну, первая, да, посылка первая пришла. Вот, у нас бабушка очень такие ноги, я сейчас вам открою, вы посмотрите страшные были, отеки страшные, ноги прямо уже раны открывали синие, и ногти. Ну, я слышала, что от грибка, вот, и за крем тоже. Я говорю, так, вот, ногтики баньон, брызгай, а ноги массажным кремом. И я, опять же, ну, давай сфотографируем для, так сказать, э экспериментов. Через три недели она же мне говорит, там по телефону говорит, ой, да у меня же уже ноги такие, все. Ну, я как-то не обращала внимания, не особо так и верила. Вот. А потом смотрю, ну ноги реально отличаются. Я говорю, так, давай фотографируем. Сейчас я включу, это можно будет посмотреть. Это прошло три недели. Потом Я просто передам. Ну, то есть, да. можете просмотреть. Так, Делателем. Делателем. Даже, да. как, как это, наверное, выплеск. И зажигание бактерий, и псориаз, и все такое. Это кожа. не зажигание. Не зажигание, да, это, конечно. Не потом еще этим средством да. что можно делать, чтобы сэкономить время? Вы поняли, что этим средством можно убивать бактерии, да, в слизи стали надавно, и все такое. Да, понюхали. Можете даже понюхать. Потом этим средством можно обрабатывать растения на даче. Это хит сезона для дачников. Вот это, Скажите, кто-то живет в частном секторе, у кого-то есть результаты более Кто-то пробовал? Ну, на сутки, да? кто -то, есть, кто пробовал на даче применять? Ну, сегодня все городские, без нет дачников, к сожалению. Но можно, поверьте, обрабатывать фильтр горы, от курительных этаж. Я просто на домашних цветах. На домашних цветах у меня сложно сработало. Просто у говорит, у меня виноград сейчас это не догонит, там ли какая-то мушка у человека. У нас начали тоже брызгать, но он как бы уже листавший уже мы его не просто не смогли поэтому я не знаю. И помидоры, и огурцы, и персики, и смородина, и розы. Да, это баню можно, ну, опять-таки, разбавлять. разбавлять. раз, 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 раз. Еще а можно добавлять на что какое количество? А, на литр. Еще тараканы. А тараканы мы пишем в два Ну, это уже вы потом поделитесь. На литр. Да. Дорогие друзья, понятно, да, что это средство очень многофункциональное. Дорогие друзья, у нас на этом ну, промоющие, наверное, достаточно. Да. Вы поняли, что моющие яркие, такие, тихонечко. Еще у нас есть очень большая серия продуктов по уходу за кожей. И все эти средства, они в основном лечебные. И мы хотим об одном расскажем средстве, которое называется массажный крем. Вот. И у нас сегодня есть большое количество людей. Скажите, у кого есть такой крем? Кто есть? А у кого есть результаты по этому крему? Да. Конечно, да. Но это важно, что он делает. Вот, потому что ему нужно делать массаж. Он густой. Кто не пробовал, и массаж не ну, нужно, конечно, сделать. Но это на массаж нужно потратить целую бахну. Э, 2... И он не ну, очень легко. И много, и много он делает эффект массажа. кровь хорошо. Значит, составляющие этого крема – это экстракт ромашки, основные составляющие. И... Не ну, ну, да, много, да минус, вот. И они, конечно, делают чудеса. Какие результаты получила я по массажному крему? Ну, я обычно начинаю сверху, чтобы не забыть. Значит, головная боль какая-то. Начинается головная боль, я мажу ребенку себе, болит здесь, я помазала, это проходит. Болит затылок, если давление помазала, проходит. Начинается синусит, начинается гайморист. Отлично, великолепно работает. Несколько вот раз, несколько дней, может быть, ну, в течение дня несколько раз, может быть, два-три раза, но тоже быстро уходит. Начинается насморк, тоже э, только-только простудное заболевание, смазываем немножечко с края носа, немножко внутри, отлично. Э, слышала, но сама не пробовала. Тоже, когда начинается болевое горло, под язычок и рассасываем, работает тоже очень хорошо. Э, зуб, заболел зуб, наносим как сверху, так можно и виснуть, тоже быстро уходит. Э, спускаемся ниже, миндалины тоже когда болит горлышко, миндалины мажем, значит быстрее проходит процесс если еще вместе с баней, то великолепно. Значит, что еще? Вы знаете, недавно совсем открыла для себя, это разболелся желудок. И мне посоветовали, женщина у меня тоже берет, и она говорит, да я как-то раз убедала, я прям себе мажу, ну, чтобы все было хорошо с этим И я у меня разболелся желудок, ну, тянущая больше, что-то хорошая слушала. И я мажу, ну, через 15 у меня это боль начинает пропускать, отходит, отходит и отходит. То есть для себя открыла еще эту область. Ну что еще? Поясница, естественно. Поясница, крестообразный отдел, да, значит, то есть суставчики, это если есть проблемы с суставами, Обречать. А Конечно, они вылечат за раз, но очень многие бросают палочки, мне рассказывают, то соседи, соседям мажут, прям ходят массаж делают, с помощью этого массажного клима. И вот у меня варикоз, то отлично, хорошо вечером, когда уставшие ножки, на помытые ножки, снизу вверх нанесли. Такая прокладка классная, такое классное облегчение, свежесть. И, э, ну, отлично работает по этому поводу. Не проходят, конечно, вены, но, ну, по крайней мере, у меня нет. Но облегчает э, хорошо. И последнее тоже, что я э, попробовала, вот говорили, я где-то подцепила буквально несколько дней назад, обнаружила, что мне под под визитчиком на ноге гриб очень хорошо вместе с Ваня, ну даже не месяц, четыре дня, и этот блок ушел. Ну только начинался, вот трещинка, когда подпачек, он ушел. Так что у меня такие результаты. Делитесь еще, пожалуйста. Так это крем массажный или массажный... спасатель? Это крем массажный. Массажный. массажный это спасатель, да. Скорая помощь. Да, а скорая да. да. помощь. Если кто-то хочет еще поделиться, кто-то еще хотел? Да, да. извините. Я, Я нужно рада, это массажный или спасатель. А потом, когда она сделала... А вы чувствовали, что ну, послал, у вас Я считала, что постоянно учились позвоночники с детства. Ну, не с детства, а того, с десятого класса. Но чему хочу сказать? После того момента я все не сделала 10 массажей. Опять получилось, там закрыли в анатолии. И вот эти все боли мои из позвоночника ушли. Я хочу сказать в защиту массажного крема. Точно. Все говорят, что он не массажный. массажный. Объясняю, он массажный. Я взял знакомый. Как, что я сделал? Те, которые в масках, я вам объясню, обращаюсь. Берем. Что я сделал? Я взял знакомую, повел в парк правды, запустил на полосу препятствий. В курсе там есть хрень пей. Она вышла с этой полосы препятствий. Рук, там так нагрузка на руки идет, на ладошки, очень сильно. Кто детей пускал, ну это знакомые моего возраста. Я пошутил просто. Запустил я на эту полосу препятствий. Рук она не чувствовала. У меня был в руках крем массажный. Я взял, помассажировал руки. Моментально ушло. Ее слова. Эффект глубинного массажа. Я просто помазал. То есть есть такой масс почему он называется массажный? Кто знает английские буквы, там написано очищающий. На английском написано очищающий. Блин, это «Очищающий». «Очищающий». очищающий. Дальше вопрос. Я немножко столкнулся с такой темой, как позвонок. Я попал, ну то есть я присутствовал, когда... Мои знакомые поставили диагноз, надо делать операцию на позвонке. Это 70 штук сегодня и третья группа инвалидность. Я что сделал? Я этим кремом, я, во-первых, стал, ну, когда еще это я не был в этой компании, я почитал диклофина. Возьмите, почитайте диклофина. Кто кулупу возьмите? Там 4 страницы, 4 страницы А4 противопоказаний. А вы говорите, лечебный, лечебный. Если взять крем, посмотрите, пожалуйста, на обратной стороне. Там полоска есть. Вы обращали внимание, какого она цвета? Возьмите. Она зеленого цвета, и цифра стоит 6. Эти полоски для людей, которые не понимают языка. Если мы возьмем украинский крем, на нем написано, рецепт бабуси одарки. Там стоит черная полоска. Для чего? Это для украинцев сделано. Ни одна маупа из Африки ее одним использовать не будет, потому что черная метка это черная метка. Зайдите в магазин, посмотрите на молочных продуктах, метки стоят черные, кроме молочкового поля. На масле стоят, а вы говорите лечебный, так потому и цена его такая, потому что он не вредит. Дальше, укусы комаров, работает обалденно, насморк. Крылья помазали его. Вот вам это. Он просто не вредит нашему организму. Если сравнить с диклофенаком, он снимает боль. Ну, возьмите диклофенак или возьмите швейцарский диклофенак. Как он называется? Найф. Диклофенак. Как? Шипарберки. Ну там ну смысл, элемент действующий. Диклофен. Да. Диклофенак. Да. А цена его 400 гривен 100 грамм. Я... Показать... позвонок вылечить за два раза невозможно. За У сколько? человека была вредная работа. За сколько, за сколько? Вы вылечили, Вопрос вы не стоит про вылечили, убрали боль. А что вы позвонок натирал. Ежедневно. Ежедневно. Два раза натирал. Вы, это... разу, вы должны понимать, что позвонок это же не так-то просто. Не позвонок сам, а делается там. Нет, нет я, не я, не я не натирал полностью весь стол, плечи, стол, стол, потом ягодицы и одна нога, так как я уже цеплял эту ногу. Полностью. И по сам позвонок натирал. Потом я после этого его попробовал. Разница есть. Вдоль позвоночного столба я натирал. Нет, оно впитывается. Да, и поэтому вопрос, смотрите, вся продукция РСА, чем интересна? Вот это лечебная-лечебная. Да, я занимаюсь оздоровлением там четвертого года. Здесь моющие. И когда зайдешь в чат, все пишут только про оздоровление. Почему эта продукция не вредит? Кто из вас вчера присутствовал на вебинаре? Поднимите руки. Вебинар обалденный, его необходимо повторить. Почему? Потому что это фун там даются фундаментные ну, основа ну, этой компании. Начиная понимать вот эти фундаментные вещи, мы, у нас начинает планка становить на место. Почему? Потому что мы маску одели и кричим, что как оно может быть лекарственным, если я у маски мне не помога. Так вот еще первый момент. Вся продукция, она натуральная. Дальше, есть такой вопрос, химия не химия. В школе кто учился? Поднимите руку. Смешно, да? А про какую Какую химию мы в школе учили? Там было две химии. Неорганическая и органическая. Вот это то, что вот здесь, это химия. Но это органическая химия. Если с точки зрения по это экологический продукт. Экологические моющие средства. Вот. Ну, я думаю, что о продукции на сегодня достаточно, или еще о шампунях. Давайте еще два слова о шампуне. И дезодорантах. И о дезодорантах. И о Да. да. Вот, вот. Пласти, да? да. да. Ну, ну, мы уже сказали о том, что у нас шампуни все безфосфатные. Основная масса их идет э, на основе мыльного ореха. Есть шампуни ну, без мыльного ореха, но тоже из натуральных натуральные палочки меняются. То есть абсолютно то есть без химии. химии. И не очень классно пенятся. Кстати, я недавно открыла э, шампунь с прополисом. Слушайте, вообще пенится. Классный. Волосы пушистые. Э, перхоть проходит. Первое, что мы замечаем, волосы перестают жирнеть. Вот если раньше ты мыл волосы через день, и они уже до вечера уже такие некрасивые, уже жирнеют. то первое, что люди замечают, волосы перестают жирнеть. И у вас вот такая шевелюра классная, и эти волосы, они сами укладываются. Вот, вот это вот больше всего мне понравилось. Потому что я раньше каждый день эти волосы мочу. И, короче, сушу, мочу, сушу, укладываю, утром встаешь вот такое все на голове. Вот, и приходилось каждый день этот фен, я уже его готова была, не знаю куда его денет, этот фен. А сейчас утром проснулся, помыл волосы, и раз, то есть раз в неделю, раз в 5-7 дней вы моете волосы, и их не нужно укладывать. Вот я уложил волосы, я так неделю хожу красиво. И так и у всех. Вот. И еще очень много результатов с волосами понятно. Да? То есть перхоть проходит, заболевания, волосы укрепляются. Но если работать в паре, у нас есть еще тоник, то результаты будут еще лучше. У нас еще есть тоник для волос, который помогает укреплять волосы и даже начинают луковицы, которые уже замерли, они начинают работать, начинают функционировать. И, и вот можно, кто-то уже наши шампунь не пробовал, чтобы не я, не смотрите только слово. Да. Говорите, пожалуйста, Надежда, ваша любимая тема. Здравствуйте, да. Очень я влюблена в шампунь. Это у меня первая знакомство с продукцией компании началась именно, именно шампунь. Да, я могу подтвердить, что действительно волосы ну, дольше можно не мыть, они в хорошем состоянии. Вот. И настолько мягкие, и не надо много этого средства, они просто шикарные. Еще я, кстати, открыла гель для душа, желтые вот тюльпаны. Я тоже принимала душ и мыла голову отлично, просто прекрасно, волосы мягкие, шелковистые, поэтому вообще вся продукция. На сегодня мыла в холодильник, вот, средства для мытья посуды. Мама говорит, да нет, ты как маме, она говорит, это не открывается пятно, моментально нанесла на тряпочку, чуть-чуть потерла, прекрасно, новый, новый. Она терла раньше, чем не терла, там желтое пятно, то том месте, где все время руками беремся, чтобы открыть. Поэтому продукция прекрасная. Еще хочу сказать, у меня была проблема с руками. Это была сухая экзема, Не знаю, откуда она меня взялась. Очень себя чувствовала некомфортно, потому что, знаете, чтобы нормально быть человеком, руки в непорядке. Все делать над руками. Это раздражало, это дискомфорт и страшно. И вот я хочу сказать, что я влюблена и благодарна средства антисептик для рук гелька. У -у -у. Понимаете, я okay. просто, я просто купала не в руку, у меня особенно на левой руке была Антисептик, просто... который увлажняет. Да, увлажняет кожу, да, антисептический гель. И еще я потом сверху наносила в, вот этот вот, вот э, синий крем, я не знаю, <соцентричь> как, как, как он называется, для рук, он большой, да, для а, на называется лав... не крем, он называется лосьон, Но сфотография. Но сфотография. Но сфотография. я Но просто обалдела от того, что у меня ручки были прекрасные, кожа мягкая, я практически, а еще я пробила попутно с этим капсулы, Желтенький желтенькие Зверобой. Зверобой, да, зверовой. Понимаете, наверное, это все в комплексе, потому что это серьезное заболевание, и когда приходишь к дерматологам, там выписывают кучу болтушек, мазей и всяких это препаратов, химия. это все химия. Я вообще стараюсь уйти от химии, как можно, ну, вообще в аптеке ничего не покупают, ну, ни кроме Поэтому лечит, увлажняет, ухаживает.